Всем доброе утро, можно сказать. Сегодня мы в лесу. Пошел как бы на рыбалку и немножко рано вышел. Стемнает, то все равно уже поздно. Так что вот пока это костерчик пожечь хоть немножко в лесу. И пойдем дальше, пойдем рыбачить. Немножко, что, не знаю. Поймаем, не поймаем. Как пойдет, что. Сокол. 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 Бежит. Ну а чё? Сейчас скоро расцветает и пойдем рыбачить. Всем пока, до новых встреч. Подписывайтесь на канал. Спасибо, до свидания.